Или подноси бумаги. Вот. О. Потом будем вообще... Вау! Как... Так, подожди, пусть она разгорится. А теперь подноси. Вот, мам! Это. Мама, смотри, горит бумажка. Ага, горит бумажка. Сюда. Вот. И там иди, где мы бумажки всовывали. Вот тут. Подсовывай. Можно я тоже даю? Да. Можно, Давай нам бери коробочку. спички. Дай нам коробочек. Вон у Тани, Иди иди. сюда, я тебе зажгу. Сюда. Сейчас Иди такого аккуратно. Да, аккуратно, вот смотри. А там костюм не будет. Нет, Бери да. спичку. Давай бери там. Осторожно. Быстрее поджигайте и уходите. Все, уходим Уходим. быстро. Отходим. Мама, смотри, какой костюм. Вот это вы подпалили. Все видно было. Все, не подходите. Надо было маршмеллоу с собой. Так, теперь можешь. Ой, это... Таня, тебе не горячо? Вам костер нравится? Да. Смотри, дым идет. Дым. Закрывай глаза. Почему? Ой, мы все в дыму. Мы все в дыму. А, сюда иди. Я погреюсь уже. Области готов.